Если на вашей двери нет этой функции, то вы в смертельной опасности, без преувеличения, без кликбейта. Вот сейчас, прямо сейчас обратите внимание на вашу дверь. Есть ли возможность быстро покинуть помещение без ключа? Если у вас вертушка, поворотник, тумблер или система антипаника, то у вас все в порядке. Если нет, и вам нужно вставить ключ, чтобы открыть дверь изнутри, представьте ситуацию. Вы с детьми находитесь дома. Возникает экстренный какой-то случай, например, пожар. И вам нужно выбежать из дома. А ключ потерялся. Вы на нервах. Или, например, замок решил заклинить. Внезапно. Мы же не сидим такие, не заглядываем в календарь, где написано, что такого-то числа в такое-то время наш замок поломается и заклинит. Поэтому это реально важное правило противопожарной безопасности. В любой момент покинуть помещение без ключа.